Ну-ка, нянька, подь сюда. Принимайся за труды. Рви из темечка волосья те, которые седы. Ну а те, что не седы, те расчесывай в ряды. Да полегче гребешком-то, у меня там не сады. Нянька, что ж чесать-то, старый черт, коли лысину печет, у тебя ж тут каждый волос надо ставить на учет. И на кой тебе нужна в этом возрасте жена? Ведь тебе же как мужчине, извиняюсь, грош цена. Царь, хоть волосьев я лишен, а жениться я должен. Шах персидский тоже лысый, а имеет 40 жен. Я ж хочу всего одну завести себе жену. Не что я в интимном смысле и одну не потяну. Нянька, так у Шаха-то видать, есть и силушка, и стать. А тебя, сморчок, ты дохлый, под короной не видать. У тебя ж в твои лета сила все ж таки не та. Поберег бы ты здоровье, ведь тебе уж больше 100. Царь, это бахнет больше 100, лишь бы кровь была густа. Говорят, любви покорны все буквально возраста. Так что, нянька, хошь, не хошь, а я на дело гош. Коли все любви покорны, так и я покорный тоже. Нянька, ты, милок, из тех мужей, что безвреднее ужей. Ягозять они кусают, не сказать еще хужей. Чтоб чужую бабу скрасть, надо пыл иметь и страсть. А твоя сейчас задача на кладбище не попасть. Царь-генерал, ну а ты что стоишь, да медальками бренчишь? Аль не видишь, как поганит государственный престиж? Нянька гнет меня в дугу, а министр не гугу. Ты у нас по обороне, вот и дай отпор врагу. Министр, так ведь бабьи-то суды про мужчин всегда худы. Ты в себе не сумлевайся, ты любовник хошь куды. Гордый профи, твердый шаг, со спины да чистый шаг. Только сдвинь корону нам, чтоб не висло на ушах. Царь, вот министр мне не враг, все как есть сказал без враг. А ведь он мужик не глупый, не гляди, что он дурак. От тебя ж один бедлам, стыд царю, конфуз послам. Я давно интересуюсь, ты не засланная к нам. Не шпионь и не вреди, а осмелишься, гляди. Разговор у нас с тобою будет крупный впереди. Браво!